Здравствуйте! Сегодня на примере котла SmartTok мы произведем замену такой детали, как насос, в случае его неисправности. Для безопасной замены насоса нам необходимо отключить котел от электросети, перекрыть кран отопления и горячего водоснабжения, слить воду из котла, перекрыть подачу газа. После этих действий мы можем переходить к замене насоса. Снимаем крышку с котла. Для получения доступа к насосу нам необходимо снять блок управления. Отсоединяем коннектор. Откручиваем гайку с трубки отопительной воды, присоединенную к циркуляционному насосу. Выкручиваем сливную пробку и отсоединяем клипсу. Откручиваем винты крепления и снимаем насос. Устанавливаем исправный насос и производим сборку котла в обратном порядке.